Всем привет, вы на канале Семенов Хантер. Сегодня у нас очередной ремонт. Приехала Chevrolet Aveo. Беда, короче, вода в салоне. В салоне вода. Не пойму, в чем причина. Разобрали там, помыли. Там воняет тиной, блин. Короче, в том году тут меняли пороги. И когда я залез на яму, я увидел вот такой вот тут интересный шов. Чтобы вы понимали, шов не сплошной. Туда идут дырки. Так же самое с этой стороны. Я уже ковырял. Вот эта дырка, короче, в салон туда уходит. Брал отверточку, там тоненькая у меня типа спица. И она, короче, пролазит аж в салон. Но с этой стороны меньше получается, с водительской, а с пассажирской больше. Больше воды. Тут еще вон в лонжеронах дырки. Сейчас надо будет поставить латки, чтобы туда грязь не летела. Там, конечно, и так уже все подустало. Ну, короче, тут латочки поставим и замажем все это дело герметиком шовным, крокодилом. Сейчас все вычистим. Короче, приняли мы решение, чтобы не переваривать здесь все. Просто мы сейчас все вычистим ведьмой. Вот так на всю длину. Замажем шовным герметиком здесь и внутри в салоне. Надеюсь, нам это поможет. Ладно, погнал я зачищать. Ну вот, я зачистил. Сейчас еще протру растворителем. С этой стороны и с этой стороны. Все равно неудобно, конечно, подлазить, но сейчас пройдемся растворителем, потом нанесем, наверное, преобразователь ржавчины. Это тоже делали, блин. Ну, сломался болт. Ну, блин, не знаю. Вырежи его там, просверли. Я, допустим, заново вот тут прям просверливал. Ставил сквозной болт, потом вот эта вот резьба засирается, часто болты ломаются. Я просто просверливал. Они вот тут какой-то масенький втулили, блин. Короче, да. Так вот варят ребята. Так что проверяйте после сварщиков работы. Я, конечно, не хочу никого обсирать, но, блин, ну так не делается. Чтобы хотя бы замазал, чтобы не видно было, блин. Ну что он тут понасрал тупо, блин, по гнилому. Он там вот, ну, надо было изначально делать. Вот так вот, хотя бы. С вот этим углом вот так вот полностью варивать, блин. Проваривать сплошным швом, блин, или шовным герметиком хотя бы, блин, замазывать. А не так просто, что тут, я не знаю. Мастикой, наверное, подзамазал и все, блин. Мастика не держит воду, блин. Не, ну как она держит, но она швы эти не будет держать. Ладно, погнали обезжиривать. Так, ну вот. Залатал я дырочки. С одной стороны и с другой. Сейчас мы, наверное, феном просушим преобразователь ржавчины, чтобы он быстрее высох. И будем мазать таким вот крокодильчиком. Все, я уже приготовил. Сейчас феном просушу и будем замазывать. Замажем сразу вот эти латки тоже, чтобы туда меньше вода попадала. Потому что щелочки есть. Сразу пройдемся тут тоже. Ладно, замажу, покажу. Вот так промазал герметиком. И латочку эту мазну. Все, высыхает. И мы сверху битумной мастикой это все дело замажем. Сейчас переходим в салон, будем замазывать в салоне. Также вот тут сейчас промажем. Вдоль порога. Вот здесь вот. По вот этой полосе. Тут уже что-то каким-то грунтом было помазано, что-то тут. И там. Короче, сейчас протру еще растворителем и будем ложить герметик. Ну, явных дырок, конечно, здесь прям нет, но все равно. Откуда-то течет вода. Так, вот я помазал. Значит, герметик высох и замазал я все мастикой.
Вот так вот. Одна сторона. А вот вторая. Оп. Тут была тоже ржавая. Латочки помазывал. Короче, все замазал. Сейчас посмотрим в салоне. Там я просто герметика наложил. И все. Мастикой там мазать не буду. Так, вот. Замазал. Здесь. И вон туда аж. Так же самое с этой, особенно там в углу, там или латки. Там я навалил, короче, побольше. Вот так вот это все выглядит. В итоге проблема оказалась немного не там. Выше, получается, под крылом. Когда варили пороги, спалили часть герметика. И вода попадала, получается, еще выше. И там, где мы замазали герметиком, не держ... ну как держала, но основная проблема была выше. То есть потом приехали, сняли колесо, заварили там под крылом шов и замазали это герметиком. И все, течь пропала. Вы, ребята, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите в комментариях, что вы думаете насчет такого ремонта. Но я считаю, что это был самый оптимальный вариант, потому что надо было дальше варить. А варить это, во-первых, трудоемко было бы очень. Этот процесс работы. Там не настолько все печально гнилое, ладно, там были бы дыры, просто сделали неправильно, некачественно. А так, я думаю, мы быстро и дешево вышли из положения. То есть как бы целостность кузова не нарушена, ну просто что есть места, куда просачивается вода. Просто изначально надо было не просто мастикой замазать, а пройтись именно этим шовным герметиком. Если мастер, который это делал, не знаю почему так. Изначально надо было все просто правильно заварить. Но мы нашли такой выход. Как считаете, нормально этот выход с положения или нет, пишите в комментариях. И не забудьте подписаться на канал. Всем пока, до свидания.